Друзі, всім привіт! Кидаю коротесенький шорт. Підписник задав питання і я думаю, що буде так зручно відповісти. З приводу, як, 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 як от ці стовпчики мон, ну, монтувалися, як вони стоять тут закріплені. У мене тут два, я зробив отвіра. под гайку фрезой вырезал. Это 18 шпилька. И с другой стороны, вот в этом месте идет швеллер. 15 швеллер на 60 сантиметров. По-моему, вин здесь э, то ли 60 сантиметров, то ли 70 сантиметров довжиной. Решта уже идет туда фундамент. И здесь залита вот такая фундаментная закладная. Все, она выходит. Я тут сделал два отвера и проделал 18 шпильки и импактом зажал цей стопчик мы выставили по ривню закрепили и импактом стянули так кожен стопчик тут вот так вот он вон, закреплены вот такая вот швидка відповідь шорце все в потай бачите и тут потом зрезов эту шпильку. Все, там стоит шайба. Шайба, гайка, шпилька срезана. Все, так вот все стопочки закреплены.